Финский залив. У нас сегодня ветер очень-очень сильный. В Кронштадте деревья повалило. Машину еду, сносит. Вот, еду 80, не больше. Даже видно, что Финский залив где-то на полметра, наверное, точно поднялась вода вдоль. Смотри, какие волны. Я даже не знаю, сколько там метров в секунду, но ветер очень сильный. Даже маленькие машины он едут медленно. Телефон, конечно, не передает настолько, какие большие волны, но даже, наверное, и метровые есть, если не выше. Представляете? Порт. Питерская заправка Неста. Вон стоят бочки такие огромные. А это дамба. Дамба. Сюда приходят баржи с топливом. Тут они выгружаются, он впереди стоит. Дорожники стоят. Машину просто сносит. Вот. Ребята на тонарах вон стоят уже, наверное, пятые, наверное. Брезент сверху сносит, они бедные не знают, что делать. Срывают, вот они вот поправляют, уже, наверное, 10-я машина, где я вижу. Хорошо, хоть дорожники сразу ограничивают. Видно, что не снесли их. Да, ураган у нас, конечно, вообще капитальный сегодня. Нефтебаза Бронко, вот она называется, вот это вот. Кому-то, может, известно вот это направление Ломоносов, Краснофлотское шоссе. Так вот, пожалуйста. Ограждение вот это, конечно, спасает. Сейчас вот из-за него выйдешь, машину прям будет такой удар. Тудух. Сбавляем скорость. Боковой ветер сейчас будет. Маленькие машины, они еще как-то, а большую машину сразу толкает. Вот, я же сказал, вот сразу сносит ее. Так что вот так вот. Ломоносов. Путь держим, Кингисепп. Камера ограничения 90. Мы даже и 90 не едем, едем 80. Потому что реально ветер очень сильный. Ну, может, даже на камеру передается, как он свистит там, вон. Смотри, какой ветер. Да не, камеры, конечно, не видно. Ну, здесь лес, здесь подзатишье, здесь так не толкает. А вот на дамбе, на открытом Финском заливе, там просто трэш. Там даже 80 нереально было ехать. Даже вот грибники еще умудряются ходить. Вон они с ведерочками ставят машины вот свои вдоль дорог, блин. Делать им нечего. Ребята идут сзади.